Работа со строками в стиле C++ значительно проще и безопаснее, чем работа со строками в стиле C. Библиотека String предлагает специальную обертку над функциями, которая позволяет упростить все операции со строками. Для того, чтобы подключить эту библиотеку, надо не только подключить заголовочный файл String, но и написать using namespace std, что позволит избежать указания префикса std при каждом использовании обертки над строчками. Использование этой обертки достаточно естественно. Мы создаем переменную типа string и инициализируем ее строковым литералом. В дальнейшем, если мы хотим получить размер строки s1, мы вызываем функцию size у переменной типа s1. Если мы хотим склеить две строки, то мы используем для этого оператор плюс. Если мы хотим сравнить две строки, то мы просто сравниваем эти две строки при помощи оператора равно. Как видим, данный подход более естественен и достаточно прост. Вам не нужно заботиться о размерах массива, все это делается автоматически на уровне библиотеки string.